Всем привет, я Оля Ли. Будет рада здесь смотри. Не профукай моего видео ни одного. Так, всем привет, вы на канале Оля Ли. И сегодня мне только что моментально просто пришла в голову эта идея. Так как сейчас погода такая, я бы не сказала, что сейчас на улице хорошая погода. Тает снег, и там слякоть, огромные лужи. Ну тогда. И эти лужи мне дали супер идею для моего видео. Я решила сделать кораблик из бумаги. Но я решила сделать не просто кораблик, а огромный кораблик из газеты. И я его буду пускать в этих лужах. Да, я пойду возьму одну из газет. Газетка. У меня просто целая стопка газет. Я собираю в школу на макулатуру, но одну газету можно взять и так просто использовать. Выставлю куда-нибудь камеру. Давайте. Так, нет, сюда я не хочу. Я хочу куда-нибудь поставить камеру, чтобы мне было удобно снимать. Давайте попробуем. Вот сюда. Так, поехали. Беру газету, складываю ее пополам, хотя она и так уже была сложная. Загибаю два конца бумаги к серединке. Все сделать ровно. Образуются еще вот такие штуки. Загибаю их сюда. Одну из них. И ее концы загибаю в эту сторону. Вот так вот. И второй. Еще одна сторона осталась, с ней делаю то же самое. Только концы загибаю уже в другую сторону. Обожаю. Я очень обожаю делать кораблики. Я вообще люблю делать что-нибудь из бумаги, какие-нибудь бумажные изделия. Так, ну что ж, вот это я уже сделала. У меня получилась такая шляпка. Делаю из этой шляпки такую, как бы, квадратик такой. Тут у него две стороны, которые я делаю потом треугольник. Одну сюда сторону, другую сюда. Теперь я делаю из этого 5 квадрат и две стороны тяну. Где надо хорошо разгладить квадрат, что у меня, судя по всему, не все получается как-то не очень ровно. Так, еще раз. Где? Где он затянуть? А вот. Все. Так, пожалуйста, сейчас. Так, ну что ж, вот такой вот кораблик у меня вышел. Я бы не сказала, что он сильно большой. Ну, по крайней мере, это больше обычного. Я хотела взять побольше кусок бумаги, но что-то мне казалось, что будет кораблик слишком большой, но, блин. Ладно, какой получился, такой будет. По крайней мере, он намного больше обычного. Ну что ж, теперь я оденусь и пойду запускать свой кораблик. Что ж, я сейчас буду выходить уже с квартиры.
уже спускаюсь. Иду запускать свой кораблик. У нас просто огромная лужа около подъезда. Реально. Снег растаял, сюда падал снег. Так, выхожу. Самое интересное, я подхожу и буду запускать. Я не знаю, будет ли вам видно. Вот такая лужа. Кораблик. Что ж. Ну вот, я его запустила, и ветер не дует, и он просто стоит на месте. Нет, сейчас он поплыл. Вот. Вы сами можете убедиться. Вот он плывет. Нет, он не очень плывет. Он зацепляется, надо его подальше отложить. Вот так. Вот, пусть сейчас он поплывет. По крайней мере, он должен сейчас поплыть. Я ему немножечко буду помогать. В общем, вот так. Вот. Я позапускала его. Хожу обратно домой. Если тебе понравилось, то зайди домой и попрощаюсь с вами. Я надеюсь, мне было интересно как-то запускать такой кораблик. Я никогда не запускала такие огромные кораблики.